Почему ангелы не устояли и стали грешить с земными женщинами? Это говорит о том, что грех и плотские желания – это не такая уж и греховная мелочь. Если даже совершенные ангелы падки на сексуальные желания и на грех, то что говорить о нас грешных людях? Только Иисус мог противостоять сексуальным желаниям, потому что он был совершенным человеком, поэтому его сатана и не искушал женщинами, потому что сатана знал, что это было бы бесполезное дело. Но были раньше, и есть сейчас люди на земле, которые, как и Иисус, могут противостоять искушениям женщинами, это Иосиф и другие, так как они ближе своей совестью к совершенству Иисуса. Вы тогда спросите, как же тогда нам грешным и блудникам тогда устоять от блуда и спастись в Армагеддоне? Мы вам отвечаем. 80% христиан в собрании спасает от блуда фанатизм, хотя это временное спасение, а не вечное. Потому что во втором испытании все эти люди не устоят от сексуальных желаний через 1000 лет после Армагеддона, когда будет сатана освобожден из бездны, то они начнут грешить и блудить и изменять своим брачным спутникам. 10% христиан спасает от блуда то, что они имеют разные должности в собраниях пионеры, районные, старейшины, хотя это тоже временное спасение, даже старейшины могут согрешить и сделать блуд из-за недостатка веры. Помните, должность не говорит о том, что человек духовный, скорее послушный, но не духовный и нравственно чистый. В основном такие люди любят льстить и лицемерить, а также хитрить и любят командовать людьми и любят власть, поэтому такие люди недостойны быть старейшинами. Потому что Иисус не говорил, чтобы апостолы стремились к таким качествам характера. И всего 10% христиан спасает от блуда настоящая и искренняя вера в Бога, без фанатизма. Фанатизм – это фальшивая вера, у которой нет прочного основания. Вы спросите, а почему же совершенные ангелы согрешили и сблудились с земными женщинами? Потому что у них был мужской пол и, поэтому их потянуло на женщин. Если бы они были бесполые, то их бы не потянуло на женщин никогда. Это логично, если вы, конечно, дружите с логикой. Вывод: спастись мужчинам в Армагеддоне намного труднее, чем женщинам. Поэтому в собрание и приходят намного меньше мужчин, чем женщин. Поэтому спастись в Армагеддоне сможет только тот, у кого очень сильная вера. А для этого нужно глубоко изучать Библию, а не журналы. Но даже этого может и не хватить вам для спасения. Потому что нужна сверхвера в Бога, чтобы спастись. Бог дает такую веру человеку только тогда, когда видит, что человек этого достоин и что он сможет устоять и не сделать блуд или грех. Тем, кто не может противостоять искушениям, Бог не дает такую крепкую веру. Это закон Бога. Иисус смог противостоять искушениям сатаны, и сейчас есть некоторые люди, которые тоже могут противостоять искушениям сатаны, но таких людей очень мало, 0,1% на земле. Знайте, не все избранные Богом, 80% христиан в собрании не переживут второго испытания, которое будет через 1000 лет после Армагеддона. Поэтому фанатиков старейшины постоянно заставляют ходить на собрания и читать журналы. Потому что если фанатики не будут ходить на собрания, то их вера сразу разрушится, так как она не имеет прочного и настоящего основания, основанного на Библии, а не только на одних журналах, потому что у них вера фальшивая. Поэтому если фанатики перестанут ходить на собрания, то они все сразу побегут блудить, так как не имеют настоящей веры они. Их вера держится только на фанатизме, а не на истинных знаниях, и не на истинной вере. Теперь вы знаете суть всего, что происходит сейчас в этом грешном мире. Библия говорит, кто вооружен секретными знаниями, тот безопасен от ловушек сатаны. Есть, конечно, женщины, которые холодные и которых не тянет на секс, таким легче спастись и не блудить, в основном такие пионерки. Также есть и некрасивые женщины и неухоженные, которые тоже не любят секс, таким тоже легко спастись и не блудить. Но уважение Бога заслуживают те, кто красивые и сексуальные, но которые не занимаются блудом и которые верят в Бога. У них настоящая вера. Хотя 99% мужчин морально легко прожить без брака, и 1% мужчин без секса, а 99% женщин очень трудно прожить без брака и 1% женщин без секса. Почему? Потому что женщину это одиночество убивает, жизнь без любви и секса, поэтому многие христианки и выходят замуж за мирских мужчин, а потом страдают или делают блуд с мирскими мужчинами и их лишают общения. А это все приводит к депрессиям и к самоубийствам.
Поэтому не нарушайте законы и принципы Бога, чтобы не доводить себя до таких страданий и такого несчастья. Потому что среди старейшин иногда попадаются фанатики, и они могут вас лишить общения несправедливо. Поэтому не давайте им лишний повод для этого. Избегайте фанатичных, глупых и грешных людей, и тогда ваша жизнь станет намного счастливей. Общайтесь только с духовными людьми, кто по-настоящему верит в Бога и Иегову.